Президент Венесуэлы Николас Мадуро заявил, что оппозиция создает параллельное государство. Это обвинение Мадуро выдвинул после того, как сообщил, что намерен взять под стражу всех членов Верховного суда, которых назначил парламент вопреки решению высшей судебной инстанции. Он также подтвердил, что выборы в Конституционную ассамблею будут проведены, несмотря на протесты внутри Венесуэлы и за ее пределами. Правые империалисты полагают, что они могут командовать происходящим в Венесуэле. Единственный, кто решает судьбу страны, это народ. У нас народное правление. Иностранные правительства с их имперскими замашками и иностранцы не будут тут нам указывать, как жить. Как сообщили представители оппозиции, массовые акции протеста против выборов в Конституционную ассамблею состоятся в этот понедельник и пятницу. Забастовка начнется в середине недели и продлится 48 часов. За все время, что продолжаются протесты, погибли по меньшей мере 100 человек. Ранены были 1500, и 1000 оказались за решеткой. Выборы в Конституционную ассамблею должны состояться 30 июля.